Вечерний дождь только что закончился, оставив на асфальте тонкую пленку воды, в которой отражались огни фонарей и неоновые вывески. Улица пахла мокрым металлом, горячим кофе из ближайшей кофейни и дымом от жаровни, где жарились сосиски. Алексей стоял у края тротуара, опираясь на белую трость. В рюкзаке за спиной тихо посапывал плюшевый медвежонок, подарок дочери, который он всегда брал с собой, когда оставлял ее у бабушки. Он ждал такси. Телефон в руке показывал, что машина опаздывает на 7 минут. Алексей не злился, привык. Слепота научила его терпению, а одиночество – молчать, когда хочется кричать. Свет фар скользнул по его лицу. Дверь машины открылась, но вместо таксиста вышла женщина. Высокая, в темном костюме, волосы собраны в строгий пучок. Она остановилась в 2 шагах, будто боялась подойти ближе. «Алексей», голос ее дрожал, хотя она старалась говорить ровно. Он кивнул, узнал по запаху духов, дорогих, с ноткой бергамота. Они встречались однажды, на благотворительном вечере. Она, Елена Воронцова, генеральный директор крупной IT-компании. Он, приглашенный спикер, рассказывавший, как разрабатывать приложения для незрячих. «Мне нужна ваша помощь», — сказала она тихо, — «пожалуйста». Алексей прищурился, хотя видел только размытые пятна света. «Какая?» Елена сделала шаг. Ее каблуки цокнули по лужам. «Завтра совет директоров. Инвесторы из Японии. Они, старомодные, хотят видеть стабильность. Семью. Мужа», она сглотнула. «У меня нет ни того, ни другого. Если я приду одна, они откажутся подписывать контракт. Миллионы на кону. Работа сотен людей». Алексей молчал. Ветер шевелил его волосы. «Я заплачу», — добавила она быстро, — «сколько скажете. Просто притворитесь. 1 вечер. Наденете кольцо, улыбнетесь. Никто не узнает». Он повернул голову в ее сторону. В голосе Елены было что-то, что он не ожидал услышать от женщины, которую все называли «ледяной королевой». «Почему я?» – спросил он. «Потому что вы настоящий», – она замялась, – «и потому что я знаю, что вы не предадите. Вы не из тех, кто продает чужие тайны». Алексей усмехнулся, пальцы сжали рукоятку трости. «У меня есть условие». Елена замерла. «Какое?» «Вы проведете вечер с моей дочерью», – он кивнул на рюкзак, Маше 5 лет. «Она боится темноты и чужих людей. Если вы хотите, чтобы я притворился вашим мужем, сначала станьте для нее хоть немного родной». Тишина. Только капли с крыши падали на асфальт, кап-кап, капитан. Елена смотрела на него. Впервые за многие годы она не знала, что сказать. В ее мире все решали деньги, связи, власть. А тут ребенок, плюшевый медведь. И мужчина, который не просил ничего, кроме времени. «Хорошо», — выдохнула она наконец, — «завтра. После совета. Я приеду к вам. С пирогом. Или, чем едят дети». «Сказками», — ответил Алексей, — «и тишиной». На следующий вечер Елена стояла у двери маленькой квартиры на окраине. В руках коробка с пирожными и книга с крупным шрифтом. Дверь открыла Маша. Девочка прижала к груди медвежонка и посмотрела вверх. «Ты кто?» «Я, тетя Лена». Елена присела на корточки. «А ты Маша?» Девочка кивнула. Потом вдруг протянула медвежонка. «Он боится громко. Ты почитаешь». Елена взяла игрушку. Плюш был теплым от рук ребенка. Она вошла. Алексей стоял у окна, слушая. «Начни с «Зайца и волка», — сказал он. «Она любит, когда заяц побеждает». Елена открыла книгу. Голос ее сначала дрожал, потом стал мягче. Маша прижалась к ней, положив голову на колени. Через полчаса девочка спала. Алексей подошел. Пальцы нашли руку Елены. «Спасибо», — сказал он. «Это я должна», — она замолчала. «Знаете, я думала, что все решит контракт. А оказалось, вот это». Он улыбнулся. «Впервые за вечер. Контракт подпишут». Я был убедителен. Но он сделал паузу. «Если хотите, можете приходить еще. Без контрактов. Просто так». Елена посмотрела на спящую Машу, потом на Алексея. «А если я скажу, что хочу притворяться не 1 вечер?» Тогда он взял ее руку. «Давайте перестанем притворяться». За окном снова шел дождь. Но в комнате было тепло. Плюшевый медвежонок лежал между ними, как маленький свидетель того, что иногда самые важные контракты подписываются не чернилами, а тишиной, сказками и запахом пирожных.